Абвастрэнне з Польшчай, манах-разведнік, як спецслужбы Расіі і Беларусі выкрадаюць і дыскрэдытуюць апанентаў за мяжой і трывожнае чаканне пачатку вучэнняў захад 2025 на гэтым тыдні. Спадарства глядзець на Белсаце праграму «Тут і там», дзе мы разам з калегамі з розных рэдакцыяў абмяркоўваем супольныя тэмы, суседскія. Ну і сёння у нас наступны склад. Вітаем спадарства Ян Маравіцкі, рэдакцыя «Вот так», рэдактар і ведаўца вядомы. Прывітанне. Прывітанне. Якуб Бернат, редакция Бельсат.pl, сама польский журналист. День добрый. Вітаем. Ну и ваш покорный слуга Алесь Залевский. Вітаю шчыра спадарства и пачинаем. Так, пачнем, відаць, Куба, больш блізка да цябе тэмы, да супольнай нашай з Польшчай тэмы. Гэта абвастрэнне чарговых адносінаў. Так, быў затрыманы 27-гадовы Гжэгаш Гавал. Ён быў манахам-кармелітам. Паводле прэм'ера Дональда Туска прыехаў у беларускі Лепель, каб наведаць свайго сябра. Паводле прапагандысцкага відэа там яго і затрымалі з папяровымі доказамі. Так, гэта былі такія паперы, датычна дакументы вучэнняў захад 2025. Коротко нагадаем зараз спадарству, як это выглядала, і вяртаемся ў студыю. Комитетом государственной безопасности Республики Беларусь. Сюжэт на беларускім тэлебачанні выйшаў напярэдадні ўвечары. У ім паказалі затрыманне нібыта польскага шпіёна. Гэта 27-гадовы грамадзянін Польшчы з Кракава. Жегов Гавел, так. Як сцвярджае прапаганда, затрыманы меў пры сабе дакумент, датычны расійска-беларускіх вучэнняў. Об организации подготовки и участия в ССУ «Запад-2025». Сцвярджаецца, што разам з палякам затрымалі грамадзянаў Беларусі, але гэтых асобаў у сюжэце не паказалі. Не згадалі і пра тое, што затрыманы быў манахам. Не просто монахом, а монахом-кармелитом. Куба, пока вот до твоей версии, что это такое было? Ну, я думаю, что прежде всего это как бы мера, которую белорусское государство приняло не против Польши, а для России, как бы версия для России. Отбывается вот эти учения Запад как раз в Беларуси, и надо было показать Кремлю, что мы как бы охраняем тут нашу союзную державу, и польский шпион как раз к этому подходит. И я смотрю на это как сигнал в направлении России как раз. Что мы тут такие бдим, охраняем вашу границу, поэтому войска белорусские не надо в Украину, нам тут хватает работы. Ну, в смысле, что есть Польша, в которой нам шпионов посылают, и мы как бы тоже вас охраняем. Беларусь охраняет тоже Россию перед этими шпионами польскими. Но это как бы уже в 30-е годы польский шпион был очень популярным как бы тут хаслом, лозунгом в Советском Союзе, и как раз он бессмертен. Да, ну и тем более польский, да, японские были шпионы. Здесь я, если вы позволите, добавлю по поводу как раз 30-х годов, вообще вот этого советского времени, потому что действительно иностранные шпионы в 30-е годы были очень популярны, и польские шпионы, и французские шпионы, даже римские шпионы, имелось в виду Римская империя, и такие попадались в те годы, но и священники католические, и монахи тоже были, естественно, на таких списках советских спецслужб. И собственно, с самого начала все это началось, с самого начала советской власти. Я тут хотел бы вспомнить имя Константина Буткевича, католического священника, который в 22 году был расстрелян в Москве. И там среди обвинений была как раз вот эта работа на западные спецслужбы, на западные организации, западные разведки, ну, под которыми, видимо, понималась католическая церковь. Я вот, Куба, заговорил про то, что это знак и перадусім так для России, так вот это такая паслуга. Я прыгадаў эту кейс Красікава, калі таксама хотели, Путин вельмі хотел его поменять, так, ну а Захад хотел атрымаць нейкіх апозіцыянераў, так, и это обмен не адбываўся до моменту, пакуль, бо Нямецчына была супраць так, этого обмена,
пока Лукашенко раптом не затрымаў нямецкага шпіёна так, ну Кригера, так, і его более того до расстрелу присудили, і ў выніку пасля уже Германия не мела выбору для того, каб Для Германии это заковать. была очень болезненная история, потому что там речь шла об убийстве. Вот. И, в общем, не только родные жертвы возмущались по поводу того, что произошел этот обмен, но и, в принципе, в Германии многие сомневались, насколько это равноценный обмен, даже когда он произошел. То есть это, в общем, была не такая простая история для Федеративной Республики. Да, но тоже это интересно, как бы, потому что были вот эти высказывания Трампа, что Лукашенко будет выпускать все-таки политзаключенных. Но и, конечно, тоже поляки очень в этом заинтересованы. Но у нас как бы главный человек, который сидит в тюрьме, это Андрей Почобут, которого приговорили на 8 лет тюрьмы за разжигание ненависти, я думаю. Да. И здесь может быть так, что как раз вот этот священник, как настоящий шпион, будет передан Польше, и в обмен они тоже захотят получить какого-то настоящего шпиона из России, может быть, с Беларуси, хотя я не слышал. Но было, вот я не слышал, чтобы Беларусь когда-то хотела своих людей назад, каких-то брать в отразнение от России. Они сами уезжали, как судья Шмидт. Да, да, Суддя конечно, Шмідт да. сам узнаў, наверное, узнаў, так, напэўна, даведаўся, што, відаць, яго раскрываюць ці штосьці яшчэ. Мы пакуль што пра гэта не ведаем. А быў жа яшчэ Гансалес. Я все з Родригесом. Есть, судя по всему. Быў ж яшчэ Гансалес, так, Рубцов, таксама шпіён расійскі, который быў в Польшы, і таксама Расія хацела яго абмяняць. Што ў выніку, які быў працяг? Да, но в итоге обмен состоялся. В общем, как я понимаю, это тоже и в Польше вызывало определенную дискуссию, Да, потому что да. никого, собственно, Польша не Да, получила. потому что мы назад. должны получить, как бы Польша должна получить как раз Почобута За Гонсалеса. За Гонсалеса. А тут произошел такой обмен, и мы наконец Поверх Польши. не знаем, может быть, поверх Польши, может быть, они договорились про что-то другое в других как-то областях, но все-таки Почобут как бы сидит в тюрьме. Есть тоже наши журналисты Белсата, которые тоже должны выйти на свободу. И да, есть... В этой шпионская тема она регулярно теперь всплывает так в наших медиях, и в Польше особливо, ну и в белорусских у нас это передусім звязанае з апошнімі скандаламі вакол апазіцыі і атака, ціск з боку спецслужб беларускіх на апазіцыю. Это гісторыя з нашымі зніклымі Анжелікі Мельнікавай, так, Анатоля Котава, это вось апошнія два знікнення, так. Ну і трэцяя, Вольга Карпушонак, таксама пра яе дакладна невядома, дзе яна знаходзіцца і пад чым ціскам, хто дапамагае гэтыя тэксты публікаваць. Давайте, уласна, паглядзім, што яна публікавала з апошняга. Это былі абвінавачанні ў харасменце Паўла Латушкі. Вы называете себя борцами за демократию, но поддерживаете преступника, не проведя расследование. Такое невозможно представить ни в одной демократической стране. И в этой связи я буду призывать все международные организации и наших международных партнеров игнорировать данную структуру. Так, ну там уже і офіс Ціхановскай выказаў падтрымку Латушку, нібыта такое ігнараванне не магло адбыцца. Як Польша наогул ставіцца да гэтага, сілавыя органы, так, мы дагэтуль не ведаем. Людзі знікаюць, прынамсі, публічна. Это как бы это главная проблема, что люди изникают, они жили в Польше, здесь работали, занимались вот этой деятельностью оппозиционной, и вдруг человека нема. Я думаю, что как бы может быть, что поляки не до конца были готовы, что, знаете, приедет столько людей с Беларуси, скажем, и среди них, но КГБ, белорусский КГБ, наверное, хочет посадить своих жучков, чтобы они пешки, чтобы они делали что-то против этой структуры. Это нормально, как бы и в советские времена так было, и во время Польской Народной Республики после длинных, долгих годов оказывалось, что люди, которые там ездили на Запад и сотрудничали с структурами эмигрантскими, оказывалось, что они просто были сексотами. И это абсолютно нормально, но с другой стороны...
это вызывает какое-то странное чувство, что вот так люди пропадают. И я думаю, что здесь как бы главная тема для польских медиа и общественности. Ян, ты что думаешь по поводу этого всего? Что в российской оппозиции хватает своих, может, подобных историй или нет? Вот если ты сравниваешь. Ну, они в чем-то подобны, в чем-то не подобны. Как я понимаю, у этой истории есть, с одной стороны, вот эта часть про исчезновение, а с другой стороны, все это замешано на такой скандал полусексуальный или сексуальный, харассмент, какие-то отношения непонятные и так далее. И вот эти сюжеты, они были очень популярны в России, и, собственно говоря, все началось, наверное, с такого знаменитого случая с генпрокурором Юлием Скуратовым. Еще 99-й год. Человек, в общем, перешел дорогу Борису Березовскому, тогда всесильному, и появилось скандальное видео, ну, такой групповухи, будем называть вещи Баня своими там была, именами. по-моему. Да, человек, похожий на Скуратова, так это было объявлено, похожий на генпрокурора. Это показали в эфире федерального государственного телевидения. И, конечно же, на этом карьера генпрокурора закончилась. А если говорить об оппозиции, уже настоящей оппозиции, то, конечно, тут на слуху история с Михаилом Касьяновым. 2016 год. Скандал, когда российская оппозиция, тогда был жив Навальный, Илья Яшин был на свободе, естественно, и вот был шанс перед выборами в Госдуму осенними объединиться российской оппозиции. Вроде бы удалось до чего-то договориться, и тут вот этот скандал сексуальный произошел, появилось видео, оно появилось тоже в эфире федерального канала НТВ, где человек, похожий на Михаила Касьянова, скажем так, близко общался с другим членом оппозиции, с Натальей Пелевиной, которая была активисткой и драматургом, то есть достаточно таким известным, активным человеком. И мало того, что они... Касьянов был женат, и сейчас, собственно, женат. И мало того, что они занимались, в общем-то, приятными друг для друга вещами, они обсуждали коллег, в том числе и Навального, и Яшина. И, в общем, говорили не самые лицеприятные вещи. По большому счету, на этом шансы на объединение российской оппозиции закончились. Эффективно сработали. В общем, да, ничего не получилось. Яшин, как я понимаю, порвал все отношения с Касьяновым. Вроде бы как-то с Навальным удавалось еще вести диалог, но уже никакого сотрудничества, тем более совместного участия в выборах, конечно, не было. Так что тут ничего нового под луной, что называется. Методы старые, только лица другие. Да, ну і от на жаль, і вынік такі ж самы, што мы до конца не ведаем. Ну, цяпер ты ўжо вот расказваеш, што было з Касьянавым, так і так далей. А вось цяпер ужо трэці чалавек у нас, калі мы маем на ўвазе Карпушонак, знікае. Вот ці тут польскія спецслужбы нагу маюць такія магчымасці праверыць, хто ёсць агентам КДБ, хто не ёсць агентам. Плюс ты, Куба, кажаш, што тут, напэўна, шмат хто прыехалі, у тым ліку агенты КДБ, але не факт, што это ж шантаж, это ж ціск. Люди приехали сюда ратуючись, а уже тут стали супрацоўнічаць. Как бы большая часть этой белорусской оппозиции это как бы новые оппозиционеры, я думаю, что их до 20-го нельзя было как бы проверить внутри самой оппозиции, потому что их там не было. И тем больше сейчас очень сложно, но и если мы знаем, что у многих из этих людей, например, на родине остались близкие, семья, тогда очень много как бы вот шансов, чтобы как-то на них надавить. Но да, но с одной стороны есть оппозиция, а с другой стороны очень большая, скажем, машина вот спецслужб, и с ними очень как бы сложно бороться. Да, ну і тут треба так фактично асобную службу, я так допускаю нават у Польши ствараць, которая працует именно контр вот этими старой школы КДБ, да, еще советской. И прежде всего в рядах белорусской оппозиции должна работать такая контрразведка, я думаю. Да, кто проверит эту контрразведку еще, пытание. Были же такие спробы Азарова? И вообще, насколько это возможно, с учетом того, что оппозиция — это всегда много разных людей с разными интересами в разных странах,
странах с разной жизнью, с разными историями. И, безусловно, компромат, ну, я думаю, что найти можно почти на каждого. Да и надавить можно на каждого. И надавить можно на каждого. У кого-то есть родные, например, в Беларуси или в России. Или можно И это сделать всегда- компромат тоже. Можно да. сделать. Современные технологии позволяют найти компромат даже на святых людей. Так, ну і ну от ти згадав, Ян, про опозицію, про Касьянова, так, російського. Я от більш тут думав про актуальні розборки, так, бо раз такий ціск моцно відбувається на білоруську опозицію, значить, ну, перешкоджає, як мішає ця опозиція уладам там у Мінську, у Москві. Не ведаю. А вот что теперь с российской оппозицией? Вот этот кейс Невзлина, так, это ж внутренние разборки, это не спецслужбы, правильно? Но неизвестно до конца. Отручвані, так, это были Навального так само. Викрадання вже, здається, не було. Пока никого, слава богу, не крали. Белорусы тут Хотя тут крали пилотный не проект зробили. крали, не крали, но были истории, конечно, это не похищение, люди в какой-то степени сами по своей наивности ездили в Россию, не напрямую связанные с оппозицией, я имею в виду не первые лица, а, например, члены семьи, было несколько таких историй, например, супруга Леонида Гозмана. И, в общем, оказавшись в России, конечно, тут целый букет различных обвинений таким людям может быть предъявлен. Что это такая наивность или какая-то ошибка со стороны вот этих оппозиционеров, не знаю. Но иногда действуют и таким образом. Так. Члены семьи, как я сказал, которые, кажется, что они не будут, все думают, что вот власти это джентльмены какие-то, да, а КГБшники, как известно, это совсем не Так. джентльмены, никакого там чистого сердца, чистых рук нет. И, в общем, люди, члены семьи оказываются в заложниках фактически, попав на территорию России. Так, ну і тепер в закладниках так само і сажають сина Лебедьку у нас, так, посадили також. Цікава тема, я б з задовольненням ще більше, так, але ось, коли вже підсумовувати, давайте я підсумуємо, ну, сапраўды, атрымліваецца, што вот з гэтым ситуація з Котовым нашим і з Мельниковым, это такая суперненькая операция, так, была, по, вот, как спочатку выманить з краін Еврозвяза, так, ну, а пасля уже след простыл. Ну, можно сказать, что жизнь как бы оппозиционера это не просто жизнь. И я думаю, что с этим эти люди, все, которые сейчас в белорусской оппозиции, должны понимать, что это очень сложная борьба против очень большими война, силами. Латушка Это кажа, что война. война. Это война Да, просто. ранее максимум сутки погрожали у Беларуси, на гэта часы змяняюцца.